Это случилось в начале ноября, когда в лесу уже выпал первый тонкий снег. Тишина в это время года особенная, и любой посторонний звук слышен за сотни метров. Проходя через густой ельник у старого ручья, можно было услышать тяжелое прерывистое дыхание. В паре метров от воды, в густых кустах ивника, находилась рысь. Крупный самец, мощные лапы, кисточки на ушах. Но зверь не прыгнул и не убежал. Он лежал на боку, а его задняя лапа была намертво зажата стальными челюстями браконьерского капкана. Любой другой хищник в такой ситуации начал бы метаться или пытаться укусить, но этот зверь только прижал уши и смотрел прямо в глаза человеку. В этом взгляде не было злобы, только какая-то мудрая обреченность и дикая усталость. Было видно, что рысь сидит тут минимум вторые сутки. Земля вокруг была вытоптана до самых корней. Зверь пытался перегрызть стальной трос, но только изранил себе пасть. Оставлять все как есть было нельзя. До утра хищник бы не дожил, либо замерз бы, либо его добили бы волки. Было принято решение выручать лесного жителя. Первым делом нужно было накрыть голову зверя плотной брезентовой курткой. Это обязательное правило. Так хищник успокаивается и не может прицельно ударить когтями. Аккуратно, шаг за шагом, удалось приблизиться. Рысь даже не дернулась, когда ткань накрыла ее сверху. Дальше была самая сложная часть. Капкан оказался старым, заржавевшим, с очень тугими пружинами. Пришлось использовать крепкую березовую слегу в качестве рычага. Упор сапогом, нажим всем весом, и стальные челюсти, наконец, разошлись. Лапу осторожно вытянули из тисков. К счастью, кость оказалась цела, хотя сухожилия пострадали сильно. Когда куртку с головы животного сняли, рысь не бросилась в атаку. Она медленно поднялась, пошатываясь на затекших лапах. Секунд 10 хищник просто стоял и смотрел на своего спасителя. Не было никакой агрессии, только тяжелое молчание двух существ, которые все поняли без слов. Затем рысь, заметно прихрамывая, направилась в сторону чащи. На кромке леса зверь остановился еще раз, обернулся, словно отдавая дань уважения человеку, который вернул ему жизнь, и окончательно исчез в сумерках. В такие моменты понимаешь, что человек в лесу — это не только охотник, но и тот, кто может исправить чужую жестокость.